Представители знака зодиака Рак. Здравствуйте, мои дорогие. Таро-прогноз, гороскоп, ретроградный Уран. Как изменится моя жизнь? Давайте узнаем, каковы подсказки карт. И ретроградный Уран в знаке Тельца у нас пробудет, точнее, он уже вошел с 28 августа в ретроградное движение и пробудет аж до конца года, по 31 декабря. Надо сказать, что с 3 сентября еще и ретроградный Юпитер будет, тоже в знаке Тельца. И Телец – это тот, который любит стабильность, порядок, какую-то размеренную жизнь, свою территорию, благополучие само по себе. А Уран – это ломка какого-то шаблона. Это, где-то путь воина. Но в данном случае, в ретро-движении, это какие-то изменения, которые уже произошли в нашей жизни. Внимание! В период с 22 января по 18 августа, вот проанализируйте, может быть, плюс-минус днями раньше, днями позже, но чем вы занимались в этот период? Возможно, вы какую-то подсказку для себя, вы люди очень интуитивные найдете. И вот нас может вернуть до конца года к тем ситуациям, которые уже проигрывались вот в этот период, с января по август. Значит, мы что-то должны как принять новый порядок, а с учетом еще и ретроградного Юпитера, это как будто структура, но несколько иная закладывается. Наша задача, наверное, адаптироваться, потому что это ретро-уран. Я во многих видео говорила, что в целом 2023 год – это год адаптации. И здесь вот такая кульминационная фаза, которая будет длиться до конца года. Мы себе сейчас словно прыжок в будущее, старт какой-то в будущее закладываем, понимаете? И вот давайте узнаем, может быть, нам карты подскажут. Первую карту мы достанем с вами, прежде разложим вот таким веером карты, и зададим вопрос: важное событие. Как для вас, мои дорогие представители знака зодиака Рак, может проиграться вот этот ретроградный Уран? Что мы можем сделать? Чего это, может быть, касается? Или, пусть это будет любая сфера жизни, в каком направлении наши действия? Вот давайте узнаем, что считает карта. Пятерка жезлов. Кстати, не крупная карта. И нам говорят, что ретроградный Уран в целом для представителей знака зодиака Рак у вас все под контролем. Хотя сама по себе ситуация может напоминать некоторый хаос. Пятерка жезлов, я называю эту карту информационного хаоса. Когда информация разрознена, это где-то может вас запутывать, создавать, знаете, как излишние помехи, как шум, вот, да, фон какой-то. Поэтому быть сторонним наблюдателем, говорит нам эта карта, и не ввязаться в то, что для нас не будет иметь значения. И это в позиции, что важно знать, значит где-то быть на своей волне от начала до конца. И не позволять сбить с толку вас. Или, может быть, уговорить вас на что-то, мои дорогие, что для вас неприемлемо было бы. Или, если период, мы говорим, с 22 января по 18 августа, проанализируйте, может быть, вы уже сталкивались с людьми, с подобными ситуациями, когда вас пытались к чему-то склонить или как-то на вас надавить. Вот здесь, скорее всего, какой-то выбор вот в том контексте, чего касалось дела, может находиться. Давайте мы узнаем, что, может быть, нового принесет ретроградный Уран. Перемены все-таки будут, но правда. Ретро-уран влияет на нас, на всех, на каждый знак зодиака. И по карте колесницы сами по себе уже перемены, то есть они будут. И это уже старший аркан. Значит, могут добавиться в период сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, вот в эти 4 месяца, могут добавиться какие-то события, которых мы не можем изменить. Это может быть как обстановка, в которой вы находитесь здесь. Могут быть законы какие-то меняются. Или, может быть, перемены на работе на вашей. Для кого-то осуществление переезда. Абсолютно любая сфера жизни может проиграться. Но о чем нам говорит старший аркан колесница? Отпускай все то, что уходит из твоей жизни, и встречай новое. Поэтому не удерживаем людей, принимаем правильные какие-то решения, несмотря на
Информационный хаос, наверное, первый вопрос, который мы себе задаем, а чего же я хочу, что для меня важно. Ваша личность, мои дорогие представители знака зодиака Рак, будет на первом месте, и ваши желания. Значит, есть возможность, и они будут, может быть, каким-то альтернативным совершенно путем, ведь по Урану это те действия, которые мы, может быть, не делали раньше, но мы с чем-то, с каким-то сюрпризом сталкиваемся и должны, исходя из ситуации, принять какое-то важное решение. Будет, конечно, создать стабильность вокруг каких-то новых правил, регулировок достаточно непросто, но мы не сможем отменить перемены. Уран как раз ретроградный нас призывает приветствовать эти перемены и просто адаптироваться. Ну вот как-то так. Какие неожиданности могут быть у нас в течение этих 4 месяцев до конца года? Опять же, нет как таковых неожиданностей. С учетом 2 некрупных арканов и старшего аркана колесница, как я сказала, это сами по себе перемены, а это еще и значение успеха, удачи. Значит, мы можем как-то изменить коренным образом ситуацию, перевернуть на 180 градусов. Но для этого нам потребуется как правильная работа с информацией и где-то не наступить на горло на собственной песне. В каком смысле? По 5 жезлов действительно это то, и нам показано соревнование. Так вот, это тот диспут, спор или какое-то противостояние, которое нам в первую очередь не нужно. И вот этот самый выбор нам как будто нужно будет делать. В этом где-то состоит неожиданность, по мнению карт. Делать выбор нужно душой, но в то же время где-то холодным умом. То есть в сторону того, что для нас важно, нужно и хотелось бы, своих каких-то желаний. Но есть еще объективная реальность и возможности. Значит, словно возможности или какую-то обстановку нужно все равно увязать с каким-то вашим планом, целью, намерением. Давайте мы узнаем, что будет радовать нас в течение этих 4 месяцев до конца года. Справедливость, что-то будет по закону. Установится в конце концов эмоциональное равновесие. Вы сможете заключить важные документы, вы сможете с кем-то договориться в высоких инстанциях. По этой карте, если были вопросы, допустим, связанные с судом у кого-то, значит, и сама по себе может быть как процедура медиаторства, да, и тогда с учетом карты колесницы мы как будто должны, может быть, от чего-то отказаться от чего-то в малом, чтобы получить что-то в большем. Понимаете, вот такой философский момент, потому что по аркану справедливость все-таки предполагается, что мы идем по фарватеру событий, и наша жизнь порой преподносит такие сюрпризы, когда действительно мы отказываемся от того, что, может быть, на первый взгляд нам и тяжеловато, мы к этому привыкли, но совершенно необходимо, чтобы нас это где-то не сдерживало, не тормозило, не являлось каким-то камнем преткновения. Вот этот момент придется, наверное, учесть, и тогда нас будет радовать, потому что мы освободимся от балласта, мы себе словно, как зеленый свет, улицу откроем. Поэтому его величество выбор, и не случайно 2 меча. От чего-то отказаться как будто придется. Что нам будет помогать, мои дорогие представители знака зодиака Рак? В течение этого периода какой-то грустный опыт нам будет помогать, чтобы не наступить еще раз повторно на какие-то грабли, не найти их. Вдруг это по 3 мечей состояние, когда нас уже невозможно чем-то ранить, нас невозможно чем-то удивить или не застать нас врасплох буквально какой-то минусовой информацией. Мы где-то становимся непроницаемы больше. И какая-то ситуация из прошлого, или, может быть, взаимоотношения у кого-то так проиграются, или какое-то сожаление по тому или иному вопросу, оно у нас больше словно эмоционально не зацепит. И это нам как раз даст возможность где-то отстраненно оценить правильно ситуацию. У кого как может проиграться ведь? У кого-то и личная жизнь, хотя я больше. У нас начинается 5 жезлов, и я бы сказала, дела, работа, бизнес, деньги. Вот для вас какая-то, вот одна из этих сфер, или это, по сути, одна сфера, где-то ж мы деньги зарабатываем, здесь может быть все взаимосвязано, и ваше важное решение. Мы от чего-то, повторюсь, отказываемся в малом, а бонусов нам будет тогда в чем-то больше даже. И, видимо, не удерживать
может быть, какие-то свои позиции, или у кого-то материальные блага, если мы говорим с учетом справедливости, правда, прения в суде или какие-то соглашения должны быть достигнуты. Поэтому мы где-то к компромиссу должны быть готовы. Нам это будет и помогать, и радовать. Ну, вот важный такой момент. Давайте мы узнаем, а что нам может помешать? Императрица. Ну, когда мы думаем, что нет, не откажусь, я сейчас буду всем командовать, все-таки это карта власти. По сути, помешать нам ничто не может, у вас сильная позиция. Но если мы где-то свои желания будем продавливать, а не подстраиваться придется, мои дорогие, не подстраиваться под какую-то реальность, то мы можем застрять, правда, в каком-то своем выдуманном мире. Хотя сильная позиция, но вот эту силу нужно как-то корректно приложить, понимаете? Вот в этом, наверное, и будет выбор состоять. Не упустить чего-то своего важного, но быть готовым пожертвовать какими-то мелочами. Ну, вот такая задача. Давайте мы узнаем, какие двери будут открыты нам. То есть, что мы сможем решить? Да действительно сможем, карта победителя. Не говорят о чем-то конкретном, но надо сказать больше, опять же, это жезлы, с учетом пятерки жезлов. Вот из какого-то хаоса, может быть информационного, может быть это какая-то часть вашей жизни, может быть как раз она касается дела, работа, бизнес, деньги, как я и где, каким образом зарабатываю эти деньги. И вот здесь вы выходите победителем, потому что сложную ситуацию разрулить вы сумеете. Или с нужными людьми договориться, или нужные документы оформить, или куда-то отправиться, или, может быть, релокацию офиса, у кого, допустим, бизнес, тоже мы тут можем осуществить. Да практически нет ничего невозможного. Но мы должны постоянно контролировать ситуации, не расслабляться, быть готовому к альтернативным каким-то, как развитию событий, так и каким-то предложением. Победитель знает цену победы, и поэтому он, хоть изображен нам достаточно уставшим, но он понимает, что толпа, которая его приветствует, она переменчива. Обстоятельства нашей жизни, они тоже меняются, и он готов быть гибким для того, чтобы что-то свое как не упустить, так и сохранить собственные позиции. Вот все двери вы сможете открыть, если будете где-то гибче, если будете готовы от чего-то либо отказаться, либо рассмотрите какой-то совершенно альтернативный вариант, или будете действовать как-то по-другому, или согласитесь, опять же, на какой-то компромисс для того, чтобы какую-то свою сильную позицию удержать. Вот этот момент такой тонкий, он для вас может быть важен. Нам говорят больше дела, работа, бизнес, деньги, но кто знает, может быть, у кого-то это будет касаться и личной жизни. Все-таки у нас выпадает карта императрицы. Что я смогу осуществить в период сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь? Рыцарь жезлов, опять жезлов. Но какую-то решите свою задачу. Мало что вы решите, самое главное по рыцарю жезлов, наверное, сразу несколько таких моментов проигрывается, и поэтому переложите на то, чем вы сейчас занимаетесь или что у вас стоит на повестке дня. Первое – это какая-то информация, которую мы должны словно принять. Именно слово «принять». Не отказываться, какова бы она ни была, может быть, шокирующая или для нас неожиданная. И второй момент – быстро на что-то реагировать, участвовать в этом. И третий момент – у кого-то это совпадет с тем, что вы должны куда-то отправиться срочно, может быть, или к вам кто-то тоже приедет, и куй железо, пока горячо. Что я смогу осуществить? Вовремя принятые решения, вовремя совершенная поездка, быстрая реакция на какую-то информацию, как будто анализ этой информации и ваши продуманные действия вам помогут осуществить все то, что вы запланируете. Умелое, наверное, использование альтернативного варианта. Вы люди интуитивные, прекрасное. Посмотрите, как бы задел именно, когда энергии у нас хватит
осуществить какую-то задачу, которую вы планируете. Все же больше склонна, что вопросы, дела, работы, бизнес и деньги для вас будут превалировать до конца года. Хорошо, давайте мы в целом так оценку месяцев каждого в отдельности осуществим. Сентябрь для вас. 6 кубков. Но надо сказать, что та самая дипломатия, диалоговая форма, самое главное – полагаться на людей, которые к вам искренне относятся. У кого-то может проиграться ситуация с детьми, у кого-то в личной жизни, но вообще эта карта 6 кубков, когда так вот эмоционально мы остаемся довольными. Может быть, нам будут помогать люди, в которых мы уверены, может быть, это просто один человек, но нас что-то порадует, ну, для примера, как взаимодействие с ним, а может быть, это, знаете, как проверка на прочность вашего партнера или партнера, ну, по браку, у кого-то может быть и семейный бизнес или планируемый как таковой, а для кого-то это тот партнер, который по бизнесу, может быть, вот то ваше близкое окружение, которое вас поддерживает, оно и будет вас поддерживать, и поэтому, каковы бы ни были задачи, сентябрь продуктивный месяц в целом, сказала бы так. Октябрь давайте узнаем. 9 кубков, финансами вы точно останетесь довольны, потому что приход как таковой прибыли, да и вообще эта карта, я ее называю эгоиста, когда у меня все есть и мне ничего не нужно. Значит, есть какой-то результат, и каким-то путем, мои дорогие представители знака зодиака Рак, материальные вопросы вы решаете положительно, именно в большей мере в том ключе, как вам бы этого хотелось. Побаловать себя уже даже нужно как будто, но не глобальные траты, потому что на октябрь по 9 кубков впереди нам говорят, что-то будет меняться, поэтому серьезные покупки мы не осуществляем, а вот мы можем планировать, словно так прицениваться, какие-то намерения свои уже проигрывать в голове более конкретно, но кто знает, может быть в ноябре как раз вы будете уже что-то более конкретно осуществлять. Вот давайте ноябрь посмотрим, да, действительно, в ноябре как и покупки возможны, как возможны уже завершение каких-то переездов, оформлений. Праздник после победы называется 4 жезлов, и здесь полностью вся ситуация у вас под контролем. Посмотрите, 4 жезла, как 4 столпа. Значит, есть и уверенность, есть и единомышленники, есть и какие-то сотрудники. И разделить свою победу с друзьями нам буквально предлагает карта «Успешный месяц ноябрь». Декабрь. В целом оценка. Шикарно, туз пентаклей. И у кого-то это буквально деньги, крупная прибыль. Все зависит от того, чем вы занимаетесь. У кого-то это может быть получение долгожданных документов. Или какая-то к вам еще придет новость альтернативная, и вам нужно будет с ней взаимодействовать. Иногда туз пентаклей проигрывается как сообщение, которое мы не ждем, но оно каким-то образом переворачивает нашу жизнь. И с учетом ретроградного Урана, как будто в декабре могут сюрпризы не закончиться. Но я должна сказать, мои дорогие представители знака зодиака Рак, для вас очень перспективный и последующий период 2024 года планетарно. Поэтому я так вижу, остаток года, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, это какой-то действительно для вас будет трамплин и старт от какого-то правильного решения, может быть и в отношении людей, близкого окружения, которым вы доверяете. Я не имею в виду любовь, но это какие-то друзья или, если бизнес, значит, соратники, помощники или те, с кем вы этот бизнес ведете. Значит, здесь вот надежности какой-то нужно в плане людей придать приоритет. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы и любимы всегда.